Приветствую всех. Давайте посмотрим. Ох, карты сами падают, но здесь много карт выпало. Давайте посмотрим такой расклад. Что стучит, гремит в вашу жизнь и чем сердце успокоится. Делаю расклад на лиловых сумеречных сумерках на оракуле. Лилово-вишневые сумерки. Так, что гремит? Нет, что стучит? Что стучит? Что стучит? Что стучит? Ну, здесь можно сказать денежки, но денежки небольшие, потому что рыбы в аквариуме все-таки находятся. Что стучит? Какие-то препятствия вам? И букеты увядшие, радости мало. Что гремит? Что гремит? Так, открытые дороги, свобода, исполнение желаний, можно сказать, и башня не разрушенная, а башня целая. Это как бы, скорее всего, административное какое-то здание, что гремит. Но дороги вам открыты. И эта карта говорит о дорогах. И корабль говорит о свободе, о дорогах. То, что дороги ваши не закрыты. Может быть, какое-то административное здание? Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Но на пороге к вашему сердцу, к вашей любви какие-то сплетни, какие-то разговоры и какие-то тучки. Но тучки-то расходятся, просветление идет. Это лиловые сумерки, поэтому это карта как бы более положительного расклада. Что дверь откроет? Что дверь откроет? О, какой-то ключик вам дается. Что дверь откроет? Что дверь откроет? Ну, дверь вам откроет. Какой-то вам ключик даются, какие-то отношения. И дерево показывает на стабильность, на крепкость этих отношений. Чем сердце успокоится? Чем сердце успокоится? Чем сердце успокоится? Ох, смотрите, как лилии вышли. Две лилии вошли. Вышли страсть, очищение и чистота. То есть вы выметите все-таки вот эти вот сплетни, вот эти вот тучки, которые вам вышли на ваше сердце, на вашу любовь. Вы их отметаете, и у вас идет чистота и страсть в вашу жизнь. Вот такой расклад получился. Мира и добра вам. До скорой встречи.